Слышу стук, тихий стон. Холм толпой окружен, видно, страшное что-то творится. Дерзок конный наряд, блеском копья горят. Даже солнце не хочет светиться. Я к Голгофе бегу и понять не могу, кто же Римом на смерть осужден. Вдруг в толпе узнаю, кто болезнь снял мою, вместе с группой злодеев казнен. Вдруг взметнулись кресты. Среди грешных святый поднят в небо с неистовым криком. Невозможно понять, как же можно распять, так терзав исцелителя дико. Я поник головой и стоял сам не свой. Скоро ж должен был он воцариться. Он к отцу возопил, всем пытавшим простил. Кровь обильно по телу струится. Он страдает за что, но не знает никто. Всем понятно, что несправедливо. Как на то смотрит Бог? Он ему не помог. Агнец пьет чашу мук терпеливо. Вдруг открыл Дух Святой, что за грех тяжкий мой умирает на древе Спаситель. Он распят за меня, и виновен в том я. Это я, его главный мучитель.